Либо, друзья, добро пожаловать, будем вечерить, слава Богу, вот, такие дела, слава за заслужившей вечери, слава Богу, душа. помидор малосольный, картошка жареная, почти, бачите, мясо добавлено. у меня старое, жареная картошка, бачите, что мы выселили. Сколько? 20.55. Почти 9 часов. Вот. Хлеб Бородинский. Ой. Бородин. Боровский. Бородинский, да. Бородинский. Помидор мой рассольный, бачите? Красота. Не, не зовсім. Мало. Еще надо ему неделю-две. Квасится. Очень. две недели, точно. Смачного, смачного. Ну, мясо не дожарено. Не доварено, бачите. И как мясо дала мне? Что она так быстро сварилась, а? Говядина. Красненькая, для Лучше руками, да. Слава Америке, что до... в Вичков допомогу, допомогу. А вот это, башня Пиджарина Готово Было в 19.30 Когда я его поставил Сейчас 20.58 За 40 минут Да. За 40 минут сварилось. Еще и пожарилось. М -м -м. А лучше всего рука. Тогда горячо. Как? Салфетка есть, у меня, не переживай. Мясо варится, вот. Хай доварится. Чтобы мягкое прям мягкое. Картошка осталась половиной. Работник у меня. Все. Угу. Чай. Прямо за нам. Бачите? Настоящий чай. С бергер... бегемотом моим любимым. Mm -hmm. Пахнет. Чай, бач, слава <звук> Настоящий чай. Чтоб вы не думали, что я что-то... Не топлю. Ставьте лайк, подписывайтесь. Рекомендуйте, друзья. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. <пирает> <пирает> Салфетка. <пирает> Нет, помидор хай молосой. Я их хочу хмолосой. Нужно дать. Mm -hmm. Жарено. Mm -hmm. Приправ накидал Страшно. Лучок жареный. А где он только, не знаю. Mm -hmm. Кайф. Это просто кайф. жирности, ну, минимум. Хоть на сале, не все равно. Жир есть. Ну, картошка питала. Так что такие дела. И мясо, обязательно. Я же приправ накидал. Не мерит. Угу. Кайф. Это кайф. Ну вы сами понимаете, половина только на работу. Угу. Вилкой надо, да? А я, а я лужу пальцем. Вкуснятина. М -м. Я ж пожалуй хорошо. М -м -м. Это кое как? Не знаю, мясо и говядина. Как оно называется, не знаю. Ну, да вроде быстро сварили. Я, уже мелко порезал, потому что. Лучок. Вот так и вечерю. здесь Не полностью просолил. Я хотел малосольный. М -м. А укропом пропитался. Ну да. Не меня были ощущения, конечно, пробочные. Ну, свежий укроп, укреп, помидоры. Ну, простояла у меня три дня. Суббота, воскресенье, понедельник. Вот. Да. Вот так и делаю. Ставьте лайк, подписывайтесь. Рекомендуйте друзьям, будь ласка. Слава Украине, героям слава. Героям мира, не мира. Я уже в ноги. Всем божаю здоровья, кто двигается До кінця. Подгорелось. Лайкозу накидайте і рекламу повністю дивіться, будь ласка. Переможе нахуй. Слава засуда. Тихо і мирная До побачення.